Ребята, всем привет! Находится на канале Rush Dark. Это новое видео. Сейчас, короче, это видео по участку. Сейчас пойдем туда, и я вам все прекрасно покажу. Вот, давайте. Ребят, вы готовы это узреть? Раз, два, три. Смотрите, новый туалет. Такой вот. Здесь вот эти плиты на выкид, но я думаю, может куда-то сюда их приструнить. Это посмотрим. Сюда мы с поля землю завезем. Это тоже в следующих влогах будет. Марк мне поможет. Потом это вот как раз пакет для земли. Потом вот так. Сюда тоже вот эту дровницу, ребят. Эту дровницу мы сейчас убираем. Выкапываем там глину, если она там есть. А по-моему, она там есть. И потом засыпаем также новую землю. Вот. И, собственно говоря, надо за сегодня как-то разобрать вот этот туалет. Я вообще в душе не чаю, как его можно разобрать, но... Ну, ребят. Ну, ребят, это надо сделать. Сейчас, я думаю, начнем с двери. Вот. И еще, что нам надо сделать за сегодня. Ребят, сегодня у нас 4 августа 2023 года. Вот. Это, ребят, спилить вот эту вишню и выкопать ее. Спилить-то спилю, но как ее выкорчевывать, я тоже не знаю. Вот, начнем, наверное, с вишни, ребят. Потом будем в бочке костер сделаем, сожгем ее. И от туалет какие-то деревяшки тоже сожгем. Вот. Да, ну, давайте сейчас, короче, принесу штатив и начнем работать. Давайте. Так, ребят, погнали спиливать. Нужно спиливать вот так. Потому что, чтобы начать можно было. Вот, давай. Все, сегодня последний день в жизни этой вишни. Первая есть, ребят. Все, ребят. Давайте посмотрим сейчас. Вот. Это, ребят, сейчас будем все укорчевывать.
эту всю тематику. Ну, потому что, ребят, посмотрите, она вон, видите, уже вся сухая, гнилая. То есть она уже, ребят, все. Для другого она ничего уже не годится, как только подспил и сжигание. Кстати, зато как свободно стал. Вот, ну давайте, сейчас попробую обкопать ее, но это уже без видео будет. Давайте. Просто грязный, как черт. Но зато вот результат, ребят. Видишь, не повержено. Сейчас закопаю здесь. И все, и пускай растет. Вот. Смотрите, какая корневая система. Это вот все молоток и пила. Здесь он у нас здесь работал на этих фронтах. Зато давайте, кстати, посмотрим, как стало свободно. Во. Посвободнее немножечко стало. Не так, знаете, много листвы вот этой всей тематики. Ладно, давайте сейчас это. Сейчас буду, наверное, костер разжигать. Вот, давайте. А, нет, сейчас пойдем туалет разбирать. Короче, ребят, я думал, туалет сложнее разбирать, но после того, как лом взял, почти весь разобрал. Погнали, покажу сейчас. Ну вот детальки. Ну и вот так вот я его разобрал пока. Осталось еще 2 стенки, но я думаю, это будет полегче разбирать. Так как я уже понял как. Крыша вот. Крыша это, наверное, самое сложное, что здесь есть. Это вот эта вот крыша. Вот, так что погнали, ребят. Работаем. Так, ну что, ребят, время 15:32. Это уже, ребят, другой туалет. Точнее, от туалета тут уже ничего не осталось. Остались только стены. Вот эта крыша, я стою на крыше. И вот это вот. Тоже сейчас будем все разбирать. Сейчас притащу бочку оттуда вам. И, ребят, будем все это начинать потихонечку сжигать. Ну, не все, металл. Не знаю, выкинуть там еще что-то. Вот, так что погнали. Все ноги просто грязные. Весь грязный. Упал еще, когда шатал эту тематику. Вот, так что, ребят, давайте. Так, ребят. Вот бочка. Я уже накидал сюда этой тематики. Сейчас вот залью. Ну и по идее это все надо сжечь. Вот, так что давайте. Будем сейчас, ребят, сжигать. Время уже 16. Ну, 16 скоро будет. Вот, давайте. Хорошо горит, ребят, туалетик. Вот, давайте. Так, ребят. Костечек, мне Липтон привезли. Осталось еще дофига всего. Еще надо вот эту разбирать. А время уже под вечер подходит. Вот. Давайте кинем вот эту тематику с этими котятами. Возможно, это даже последняя фотка в этом мире вот этих именно 2 котят. Так как я уверен, что они уже давно не живые. Ладно, давайте я без вас выкину. Так, ребят, сейчас похаваю. Время не знаю сколько, но костер вот. Уже по большей части сжёгли.
Сожгли этот садин, бабушка пошла выкидывать. Вот. Так что вот такие дела, ребята. Ну давайте, пойду съем и сожгу эту упаковку. Давайте. Так, ребят, вот столько осталось. Вот, также давайте ждем. Уже, ребят, вечереет. Вот. Так что давайте. Еще, ребят, в следующей серии поедем, наверное, за землей и будем убирать дрова. Вот. Потому что сегодня уже сил нет. Костерчик, давайте я вам покажу сейчас. Костерчик. В бочке, все как надо. Вот. Так что давайте. У нас еще остались вещи. Давайте, короче. Так, ребят. Конечно, я просто весь грязный. Эту футболку сейчас сожгу. Вот. Смотрите, вот он, костер. Вот, так что уже вечереет. Я просто, блин, вообще грязный как черт. Вот, ну давайте. Так, ребят. Вот так распилили эти досочки. Вот это я сожгу сейчас скоро. И штаны тоже, ребят. Шорты, точнее, сожгу, потому что, ну, вы сами видите, что с ними не так. Вот, так что давайте. Еще сжигать дофига. Время уже 9. Вот. Не знаю, успею или нет. Ну, я думаю, успею. Вот, так что давайте. Короче, ребят. Вообще просто я фул грязный, вот, видите? Это, ну, это пипец, короче. Костерчик, он ждется. Сейчас осталось сжечь вот там доски, и там еще вот там 2 доски. И вот на которой я сижу, вот эту. Вот, потом сожгем вот эти вещи. И все, в принципе. Если, ребят, я за час не успею, так как я еще должен помыться и Марка встретить, еще погуляем сегодня, пойдем. Вот. Ну, если не успею, так все остальное это вот у нас пойдет чисто уже на помоечку тогда. Вот. Так что давайте, ребят. Ребят, короче, сейчас вот такой костерчик, он уже, видите, осталось вот эту досочку. Я вот тут порал немножечко. Вот. И будем кидать уже вещи и уже пойдем. Потом сейчас вещи сгорят. Потушим. Сейчас вот эту дощечку закинем. И все, получается. Вот, такие дела. Так что давайте. Просто офигенный костер. Давайте. Так, ребят, разгорается костер. Все, вот. Последняя дощечка сейчас. Так, ребят, ну что? Последние кадры вот этой футболочки. Тоже она легендарная. Ну, она с 21 года, по-моему, там вообще. Ну, короче, вот. И вот эти вот шортики. Тоже мы их сейчас сожгем. Я как будто на шахте побывал, я не знаю. Я весь просто в этом угле. Вот, так что погнали кидать. Ребят, пойдут перчаточки. Вон они. Вот, футболочка эта. Все, можете с ней попрощаться. Видите, она мне мала уже. Вот. 12 лет, получается. Ее надо носить, мне уже 14 скоро будет.
Вот, так что, ребят, погнали. И сейчас шортики тоже. Вот. И вот, ребят, шортики. Я в них сажал липу. Тоже давайте сейчас. Вон футболочка. Все, то есть сгорело. И погнали, чё. Давайте, ребят, короче, ребят, все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Этот влог подошел к концу. Смотрите вторую часть, там потом как делать будем. Вот. Так что ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну и всем, конечно же, пока-пока.